Добрый день, меня зовут Кайсин Антон. Часто у владельцев Honda Accord 8 поколения с электрорейкой возникает вопрос, что у них все-таки стучит: рулевые тяги и наконечники, либо рулевая рейка. Все это можно определить достаточно просто. Для этого вам нужно будет домкрат и желательно яма. Но подъемники определить несколько сложнее, поэтому все-таки лучше использовать яму. Сейчас по порядку я расскажу, в какой последовательности, как и что нужно смотреть. Самое первое, что нужно сделать, это сесть в машину, завести мотор, чтобы заработал электроусилитель руля, и небольшими покачиваниями влево-вправо послушать, есть ли какие-то стуки, удары, поскрипывания в рулевом управлении. Здесь, на данном автомобиле, электроусилитель руля работает хорошо, никаких задержек, закусываний нету. При небольших покачиваниях никаких стуков не ощущается. Второе, что нужно сделать, это убедиться, что нет люфта в рулевом валу. Для этого мы залазим в ноги водителя и нащупываем рукой место входа рулевого вала в кузов автомобиля. Беремся крепко рукой и начинаем дергать в разные стороны. В данном автомобиле здесь есть небольшой стучок, но это в принципе не критично. Когда он будет болтаться, вот тогда уже износ сильный. Следующим делом нам нужно убедиться, что в автомобиле не стучат ни рулевые тяги, ни рулевые наконечники. Стук рулевых тяг очень схож со стуком рулевой рейки. Для этого мы ставим машину на ручник, поддомкрачиваем, чтобы колесо оторвалось от земли. Беремся с двух сторон руками и начинаем подергивать влево-вправо колесо. В данном случае здесь все стоит жестко, нету никаких ни люфтов, ни стуков. В случае, если есть стук, и вы чувствуете, что колесо немножко побалтывается, тогда делаем как? Так как колесо опустилось, тут появилось место. Просовываем руку в колесную арку, нащупываем рулевой наконечник. Второй рукой продолжаем покачивать колесо. Тут стуков никаких нет, все в порядке. Затем просовываем руку дальше и кладем ее на пыльник. Обхватываем пыльник руками, точнее рукой, и продолжаем покачивать. Если есть какой-то стук, то значит рулевая тяга. Здесь все в порядке. Аналогично поддомкрачиваем левое колесо, чтобы оно свободно вращалось. Также берем его руками, покачиваем влево-вправо и прощупываем, стучат ли рулевые тяги и наконечники. Если все в порядке, то тогда переходим уже к осмотру самой рулевой рейки. Уже необходимо нам будет нужна смотровая яма. Теперь мы спустились под автомобиль. Будем смотреть непосредственно, стучит ли сама рулевая рейка или не стучит. Сначала смотрим с правой стороны. Для этого мы выкручиваем руль до упора влево, чтобы рулевой вал как можно дальше вышел из рейки и был лучший рычаг, чтобы можно было хорошо подергать. Одной рукой мы берем за пыльник, сильно мы стараемся не сжимать, чтобы не порвать. Второй рукой мы беремся за тягу и начинаем качать вал рейки вверх-вниз. Если у вас есть в руках какой-то небольшой, совсем даже небольшой стучок, на кочках он будет превращаться в хорошее бряканье. В данном автомобиле есть стук. Не знаю, слышно, не слышно на камеру. Вот его отчетливо слышно. Это болтается вал рейки внутри втулки. С правой стороны втулка требует замены. Переходим теперь на левую сторону. Теперь мы проверяем, стучит ли рулевая рейка с левой стороны. Для этого выкручиваем руль до упора, получается, вправо, чтобы вал рейки максимально вышел из корпуса рейки. Точно так же берем одной рукой за рулевую тягу, второй за пыльник. И точно так же покачиваем вверх-вниз. Здесь никаких стуков и люфтов нету. Соответственно, с левой стороны рейка не стучит и трогать ее не нужно. В случае, если у вас рейка с левой стороны застучала, то лечится это
либо подтяжкой сухаря, но это нужно делать крайне аккуратно и с заданным заводским усилием, подтягивать динамометрическим ключом. Если подтяжка вам не помогла, то тогда нужно менять сухарь с пружиной и подтягивать опять же заданным заводским усилием. На этом осмотр рулевого управления на данном автомобиле заканчивается. Когда вы сделаете все вот эти шаги и все проверите, вы будете понимать, что у вас стучит. Стучат рулевые тяги, рулевые наконечники, рулевая рейка, справа стучит, слева стучит, и что с ней делать. Если у вас остались какие-то вопросы, может быть, я что-то объяснила непонятно, пишите в комментариях, либо пишите мне ВКонтакте, ссылку я оставлю, как всегда, под видео. На этом осмотр закончили. Все, спасибо.